Каждый из нас является частью природы. Нам нравится наблюдать за первой капелью, предвещающей начало весны, за первым снегом, превращающим город в белую сказку, за осенним листопадом, устилающим землю золотым ковром. Однако все чаще мы стали забывать, что вся эта красота зависит от нас, от того, как мы к ней относимся. Всего этого не будет, если люди не перестанут превращать нашу планету в большую мусорную свалку. И поэтому эстафету добрых дел 6-го Г-класса мы решили посвятить уборке нашего леса. Поехали!